Здравствуйте, мои уважаемые зрители. Уже очень темно. Я иду в башню за посылкой. Это самое, положили опять в трубу посылку, две даже. И вот я иду. И у меня сейчас вот я иду, здесь тихо. Нету ни машин, ни людей почти. И ветра нету. Вроде нету. Поэтому я иду, нормально разговариваю. Но у меня вопрос в связи с этим. Как избавиться от ветра в телефоне? Кто знает? У кого так было? Ни одна программа, она не помогает. Шумоподавление не срабатывает. Оно так подавляет шумы, что убирает и весь голос тоже. И голос то же самое убирает. И голос получается как в трубе. И никуда не годится. Никуда не годится. Вот. В центре города, где машины. Если легкий ветерок дует, все. Это как ураган все выглядит в моем телефоне. Невозможно просто. Вот, такой вопрос. Если не знаете, так и напишите. Я не знаю. Чтобы я понимала, что не я одна это не знаю. Второй вопрос у меня деликатный. И у меня вообще так неожиданно приходят всякие мысли. Мне самой себя даже вопросы всякие приходят в голову. Технические вопросы, когда в голову приходят, это ладно. Это всегда можно найти ответ в интернете. Всегда. А вот такой вопрос, потому что он недавно случился, ну не со мной, слава богу, но я была свидетелем. Почему считается неприлично, когда люди выпускают газы? Почему это считается неприлично? Это же естественный процесс. Это же естественный медицинский процесс, даже я бы сказала. Почему кашлять можно, чихать можно, сморкаться можно, а газы нельзя? Сразу становишься некультурным, неприличным, невоспитанным человеком. Почему? Почему эти газы, кстати, почему они такие вонючие? Ведь мы едим всю свежую еду. И ты съел свежую еду. Через час-два все, но воняет невозможно. Внутри тебя все переварилось так, что все воняет, что невозможно. Если ты положишь эту же еду на стол просто, она за неделю так не завоняет, как у тебя внутри. За 2 часа. Почему так? И почему люди должны мучиться этими газами, которые они должны терпеть и не выпускать? Вот когда дети поели, все добиваются, чтобы газы сошли на животик, поднимают, по спинке постучали. Газики сошли, все радуются. А человек должен мучиться. Или говорят, иди в туалет. Ты не успеешь зайти в туалет. Тебя эта проблема настигает совершенно неожиданно. И в общественном месте. И за праздничным столом. Ты выпил шампанского. Что-то там еще поел, выпил. Открываешь рот и как жахнешь. Ой, я не могу. Это газы через рот. Бывает же еще и сзади. Почему считается, даже люди матерятся, это нормально. Они тебя матерят, но при этом не пердят, не рыгают. Это считается, даже им это не считается, что им стыдно. А вот почему? То есть материться не стыдно, а пердеть стыдно. Это ладно еще, когда бывает тихий шептунишка, да? Раз лучше находиться среди людей. И
Тогда все задергаются и начинают бояться, что подумают именно на него. И не все начинают нервничать. Можно, конечно, это самое, в туалет. Какой туалет? В туалет ты не можешь прийти в туалет и по заказу там жахнуть. Потому что все неожиданно происходит, не зависит от того, от желания сходить в туалет, между прочим, совершенно не зависит. Даже вот при родственниках дома, при близких людях, при детях этого не принято делать. Это считается фу, какой-то невоспитанный. Фу. И никакого уважения нету к людям у тебя. Это сразу ты становишься невоспитанным. Фу, какой-то невоспитанный. Фу, какой-то никакого уважения к людям. Вот почему? Почему? Вот два вопроса у меня. Почему это считается некультурно? И прямо настолько некультурно, что уже это тебя гонят в туалет. В туалете это надо делать. Какой ты не успеешь дойти. Надо вообще, когда ты чувствуешь, что-то такое у тебя начинается, тебе надо, наверное, затаиться и не шевелиться. Потому что если начнешь шевелиться, ты обязательно жахнешь по дороге. Вот. Ох, я не могу. Вот как это понимать? Вот два вопроса у меня. Два. Первый, как избавиться от шума постороннего в телефоне. Когда ты идешь, снимаешь и вот это, газы. Почему нельзя? Почему не культурно? Почему? Это же естественно. Очень естественно. Как и кашлянуть. В общем, так, ладно, спасибо, что смотрели. Пока.